Проповеди с архимандрита Аникия, село Чхачово Ивановской области. Проповеди за 12-13 год. Жизнь дана, чтобы приобрести Царство Небесное. Не тот Израиль, который от Израиля, а тот, который крещен. Когда некому будет исповедоваться друг другу, если остался один Матери Земле. Основу надо девать в субботу или воскресенье, а новое дело начинать в понедельник, причастившись. Прочитать 50 раз ангелу-хранителю, перешагивать порог той организации, куда хочешь на работу, возьмут. Мужи, любите своих жен. Нет ничего угоднее, когда супруги живут в согласии и мире. Терпите друг друга. Друг без друга никуда. Это благодать Божия. Родительское благословение на уровне Божьего, поэтому и жили. Терпите друг друга. Нельзя пренебрегать мужем. Не говорите на детей плохих слов, не показывайте им сердце, раздражение. Им и так тяжело. Клятва матери разрушает до основания, а молитва со дна моря достанет. Лезть в горы – сильное помешательство. Охота и рыбалка – тихое помешательство. Закон Божий убрали и дали спорт. Люди переменились, не надо брать нового. У нас есть свое, веками испытанное. Держитесь древности, не ошибетесь. Недорого начало, дорог конец. Избранный народ, православный, остальные все его. Русь святая, храни веру православную, ибо нет иного пути к спасению, так завещали нам предки. Радуйтесь, что вы православные. Если Бог за нас, то кто против нас? Чтобы остаться в живых, с православных будут срывать кресты. В страду на большие праздники хоть один человек от дома был в храме, стяжал благодать и милость Божию на весь дом. Ученики Господа спрашивали его, когда будет второе пришествие, будут большие бедствия, много обольщений, многие будут выдавать себя за Христа, блюдите себя, будьте целый день в Боге, ложитесь с Ним и поднимайтесь с Ним, на небе появится крест и будет расходиться, будет другое небо лазурное, очень красивое, Отечество наше там, туда стремитесь, спасайтесь добром и любовью, которая покрывает множество грехов. Суд Божий будет 15 минут. Сколько читается шестопсалмие. Праведники просветятся, а грешники почернеют. Где богатство наше, там и сердце наше. Иов устоял, потому что был в Боге. Все отобрали у него, богатство детей, был поражен проказой от ног до головы, был покрыт корой и гной тек, но он не переставал славить Бога. Он устоял, и Господь дал ему детей, удвоил богатство и продлил его жизнь. Иоанн Креститель и Господь начали свою проповедь со слов «Покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное». Покаянием снимаются архибесовские. А он, как бесплатный работник, трудился, записывал грехи, а человек пошел, покаялся и снял с себя все грехи. Только потом их надо будет отработать скорбями и болезнями. За все надо благодарить Господа и за хорошее, и за плохое. Плохим врачует. Господь торопит время. Время сократилось в 3 раза. Раньше сутки были, как сейчас 3. Ничего не успеваем делать. Это уже конец. До последнего будут покупать и жениться. Много не поднимайте, лишь что надо на потребу. То есть на пропитание. Поэтому этому нет конца. Одно купили, потом надо купить больше, лучше. Блажен раб. И его же обрящу бдящим, над всем имением его поставлю, то есть все грехи его прощу. Штрих-кодами не сквернили все везде, все психопаты и психопатки, так как везде психотропные добавки, даже в хлебе. Поэтому все нужно крестить, читать перед едой Отче наш и Богородицу и крестить. И крестить стол. Пища становится безвредной. Не надо смущать людей мысленно, перекреститься и глазами перекрестить стол. Это там, где нет православных. Господь пришел спасти Адама, весь город пришел в движение, весь народ славил Господа, одежду клали на дорогу, чтобы осветилась. Из уст младенцев воздал хвалу. Фарисеи роптали за хвалу. Если запрещу, камни возопьют. После этих слов камни округлились и появились впадины рта. Эта картина есть в археологическом музее. Во Христе все оживают и спасаются. Сие творите в мое воспоминание. Это причастие. До конца века черпается благодать. Когда прекратится литургия, прекратится жизнь. Не будет ни дождя, ни росы. Причащайтесь чаще.
Спешите на литургию, пока она есть. Когда едете путешествовать, сначала причаститесь. Причастие держится 3 дня. Если будете призывать Господа, все входы и выходы будут благословлены. Вставайте с ним и ложитесь с ним. Только у православных он проклятый кричит на Херувимской. Больше нигде, потому что все остальные принадлежат ему. Народ просил Пилата, чтобы он отпустил разбойника и убийцу. Кричали: «Распни его!» Пилат отвечал: «В нем нет вины. Возьмите его и распните». Народ кричал: «Кровь его на нас и на детях наших». Кровь снимается только крещением. Господь страданиями пришел спасти род человеческий, смирением Он учит спасаться. Не разъединяйтесь, а объединяйтесь, когда сходятся одного духа и говорят о притчах евангельских, то не могут наговориться. Господь сказал: «Объединю духом, а дома разъединю». Господь объединяет, и чужие становятся как родные. Господа ставьте впереди, и детей наставляйте в Боге. Господь попустил уничтожение храмов, потому что были построены не на праведные деньги, а которые были построены на трудовую копеечку, те остались, хоть колокольня да осталась. Купцы занимались неправедными делами и откупались в строе храма. Господь попустил масонам власть над всем миром. Им столько народу не надо, только чтобы их обслуживали. После распятия Господа они были рассеяны по всему миру, а Израиль распахан, и все камни вывезены. Мессия пришел, и его не узнали. Спасется лишь остаток. 14 тысяч. Земля усеяна окурками и матом. И солнце не так светит, и вода будет уходить, и будет все хуже и хуже. Первым исповедовал Господа сотник Лонгин, который прободил Господа копьем. И когда брызнула кровь, то попал ему на глаза, и он исцелился, стал хорошо видеть. Он был близорук. И воскликнул: «Воистину, это благословенный Сын Божий». Сейчас идут нестроения и войны. Это все делается специально под Мессию. Когда он придет, то прекратятся все войны. Войны и теракты устраиваются специально, чтобы люди устали. Когда придет этот, то откроются все склады, которые под землей, и все будет в изобилии. Войн не будет, и этот будет тих, миролюбив, боголюбив, инженер-ракетчик. И люди закричат все, что им нужен такой правитель. Как только его выберут, он сделается жестоким. В каждой стране будет его представитель, который будет держать все под контролем. Мессия даст людям выбор: хлеб или печать. На печати будет надпись: «Принимаю добровольно и принадлежу ему». Люди будут покупать только полгода, затем наступит голод, потому что он прекратит везде литургию. Как только прекратится литургия, небо не даст дождя. Как при Илии не будет даже росы, земля полопается, будут глубокие широкие расщелины, начнется голод. Придут к нему и скажут: «Дай нам хлеба». Он скажет: «У меня нет». Так какой же ты Бог? От Пасхи до Вознесения Господь ходит по земле 40 дней и может явиться как нищий, как немощный, в виде соседки, которой нужна помощь, в виде ребенка. В это время нам очень некогда, заняты срочные дела. Монах Арсений строит Сергиевой лавры шел в обитель в это время. Впереди его ехал в инвалидной коляске без ног инвалид. Арсений был сильный, взял его на плечи и понес. Когда стал подходить к лавре, смотрит, вся лавра во главе с игуменом вышли встречать. Он подумал, что высокие гости едут, поэтому все вышли встречать. Когда стал подходить, то игумен говорит: «Арсений несет на руках Господа». Тогда Господь говорит: «Я не забуду твоего доброго дела», и пропал. Арсений рассказывал, что чем ближе он подходил к монастырю, тем нож становилось легче. Будьте внимательны. За кого замуж? Одни психопаты и психопатки, наркоманы и пьяницы. Когда рукополагают священники, то за батюшкой встает 12 бесов, а за монахом 40. Литургия – это 1 час да Отче наш. Ничем ее не перекроешь, даже если будешь молиться целый день. Очень дорога. Когда прекратится, смешают все веры в одну.
Если некогда, то после «Отче наш» приложись ко кресту, и у вас литургия в кармане. Заблуждений будет больше и больше. Читайте Евангелие. Обольщенный народ будет бесов принимать за инопланетян, будут встречать их, хлопать в ладоши. Экстрасенсы, колдуны не смогут ничего сделать в театре, если причаститься или читать Иисусову молитву. В советское время были приготовлены в лесах лагеря. Когда один офицер поинтересовался, для кого строят, ему ответили: для каких-то верующих. Террор, ростовщичество, обман, правда укроется. Осталось только на названии газеты. Живем в последнее время. Время лжи. Не выбирайте священника. Вы идете на литургию к Богу, а не к священнику. Нет ничего больше, как быть в Боге. Остальное суета. Это сказал Соломон. От лени пожнет человек тление, а доброе дело идет на небо. Отечество наше там, туда стремитесь и богатейте добрыми делами. Иисусова молитва – доброе дело. Когда будете проходить мытарство, ангел-хранитель будет давать откуп. Если много добрых дел, душа беспрепятственно пройдет все мытарства. Будьте в Боге, то есть в молитве, в этом ваше спасение. Призовите с утра ангела-хранителя. Святые ангели Божии, хранители мой, моли Бога о мне грешном. И всех святых, все святые, молите Бога о мне грешном. Особенно просите святых по дню. Они в этот день имеют особое предстательство перед Богом. Господь, когда призовете ангела-хранителя, благословит на весь день. Благословляются все входы и выходы, весь день складывается. Плохие люди обойдут. Если случится авария, то или не доедешь, или переедешь, а нечестивец займет твое место. Праздник Крещения – великая благодать в этот день, когда по всей земле освящается вода. Везите эту воду немощным. Если кончается, надо взять ключевую и сверху полить крестообразно святой водой во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Вечность – 8-й день. Он вне времени. Каждый будет иметь меру по мере приобретения добра. Просите умножения веры у апостола Фомы. Блажен не видевший, но уверовавший, поэтому благоволит Господь к России, она останется только в средней полосе России. Ценно, кто приходит к Господу сам, не бабушка и не мама, не какой-то толчок. Напишите крупными буквами и повесьте там, где дети, чтобы они всегда видели. Чти отца и мать, и долголетен будешь на земле, и благо тебе будет. Эта заповедь так велика, что если бы слушались родителей, то жизнь была бы другая. Не слушались родителей. Господи, какие негрешны, но Твои. Молитесь, все входы и выходы благословятся, и здесь будет легче, и там надежда. Читайте каждый день Евангелие, осмысливайте притчи. Чем больше читаете, тем светлее мышление. Енох ходил пред Господом и живым взят на небо. Человек только задумал пойти в храм и покаяться, Господь посылает благодать. Ангелы ликуют на небе, когда человек кается. Враг не пускает, напускает сон, леность, нерадение. Он, проклятый, печется, наши погибли больше, чем мы в своем спасении. Мы не родим о своей душе, все суета-сует. Все проходит, ничего не возьмешь с собою, от лени пожнешь тление. Богатейте на небе, это Иисусова молитва. Выдающие замуж поступают хорошо, а не выдающие лучше. Замужние думают о муже, как ему угодить, а не замужние о Боге. Ушла молитва, ворочайте, считайтесь со временем. Навыкайте в молитве, творите во сне. Когда будете творить молитву во сне, то затем придем и молитву сотворим. Это Святая Троица. Оптинские старцы поднимались во сне на полметра над своими койками. Господь дает болезнь, чтобы очиститься от грехов. Святые просили болезнь. Цените время.
Приобретайте вечность и жжете любовь. Это добро. Утешайте, поддерживайте немощного. Всем желайте добра и спасетесь. Приветствуйте друг друга, входя в другие дома. Христос воскресе! Приветствуйте этими словами. Это богатство духовное. Воскресение Христово видевши, поклонимся святому Господу Иисусу. И Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ. Эти молитвы зачитываются больше, чем Иисусова. Читается до Вознесения. Литургия «Благословенно Царство». Да, Отче наш, приложитесь к кресту, если некогда, и уходите. Идет благословение на весь дом. Это богатство небесное. Ложитесь и поднимайтесь молитвой. Христос воскресе из мертвых. Это будет приобретение. От Пасхи до Вознесения Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, вместо Иисусовой молитвы. Это очень высоко. Благотворите в больницах, в темницах. Господь является в это время в разном виде. Тогда, когда нам некогда, неотложное дело, срочное, приобретайте вечность добром. Человек меняется незаметно. Он выглядит по-иному. Он миролюбив, сочувственный. И когда нужно поставить на ответственный пост, то выберут верующего человека. Все будут говорить «его». Глаз народа, глаз Бога. Как родители ходили за вами, за малыми, так вы ходите за ними, за старыми. И вы такими же будете. Почитай отца твоего и мать, и долголетен будешь на земле. Креститесь правильно. Сначала сложите пальцы. Правильно, 3 перста. Они должны быть на одном уровне. Это Троица, Отец, Сын, Дух Святой. Они равны. 2 пальца плотно прижаты к ладони, чтобы проклятый не проскочил. Затем накладывайте крест, прикасаясь к колбу, во имя Отца, затем чуть выше пупка и Сына, затем на край правого плеча и Святаго Духа, и ведите по прямой до края левого плеча. Аминь. И лишь опустив руку, поклониться. Не ломайте крест. Не кланяйтесь во время крестного знамения. Крестное знамение, когда правильно наложено, имеет большую силу. Чем глубже поклон, тем глубже вера. Земной поклон наложить на себя крест, опуститься на колени, положить перед собой руки и поклониться, касаясь головой рук. Дивен Бог во святых своих. Один старец молился Николаю Угодника, явился ему Николай Угодник и сказал: «Что ты меня зовешь? У вас есть свой Николай, царь, который выше меня, он выше всех царей. Призывайте царя Николая, он молится за нас, за Россию». Господь сказал: «Потому что я вас люблю, поэтому лучших забираю. Помните час смерти, блажен, кто приобретает богатство на небо». Молитва. Ангел-хранитель будет давать откуп на мытарствах. Каждая молитва – это приобретение. Молитесь на ходу, не стойте перед иконами. Ангелу-хранителю 50 раз и всем святым 50 раз. Ангел-хранитель будет охранять и весь день будет складываться. Перед Иисусом молитву прочитать 50 раз ангелу-хранителю, не будет искушений. Нет тоски, тихая веющая радость. Детей воспитывайте в Боге, в любви, в труде. К труду приучайте постепенно, чтобы не отвратить. Не повышайте голоса на детей, не показывайте им сердце. Терпеть надо, это есть любовь, которая покрывает множество грехов. Будьте примером, чтобы с вас брали пример, и, глядя на вас, приобретаем был бы неверный и крестился. Вот это вера, и без слов приобретаем был. Верующий в меня, да не погибнет. Стремитесь к Господу. Мы здесь гости, Отечество наше там. Туда стремитесь. Всеми силами желайте исправления. Просите у Иоанна Предтечи покаяния. Как бы здесь не было плохо, лишь бы там было хорошо. Понуждайте себя к добру, молитве.
Лишь нудницы наследуют Царство Небесное, цените время, молитесь на ходу. Раньше день был, как сейчас 3. Ангел-хранитель призовете 50 раз, везде желанно будете. Будете ограждать, будет он ограждать, чужого не берите. У нас есть свое, кровное, русское, православное. Его держитесь, какой ум не скудный да свой. Ищите Господа, остальное Господь сам приложит. Он наперед знает, что нам надо. Прежде чем садить огород, прочитать тропарь или акафист с паретинца хлебов. Акафиста читать некогда. Можно вместо акафистов читать тропари. Заповедь новую даю вам. Да любите друг друга. Любовь покрывает множество грехов. В молитве человек выглядит по-иному. У него и врагов нет. Он находится в радости в этом веке. Смерть грешников люта. Он места себе не находит. Ему 20 лет, а он жить не хочет. Иисусова молитва нет оружия сильнее этой молитвы. Перед ней 50 раз ангелу-хранителю. Где сокровище наше, там и сердце наше. Мы смертны. Будьте всегда готовы. Дыхание в руце у Господа. Блажен раб, молящийся. Если читал молитву Иисусу или ангелу-хранителю, Господь простит грехи, хоть и велики. Если музыка в машине играла прямо в ад при аварии, будьте в мире и любви. Первая заповедь, которую дал Господь Моисею, чти отца и мать, и долголетен будешь на земле, и благо тебе будет. Прививайте детям с малых лет. Велики эти слова. Господь был послушен Отцу Небесному даже до смерти крестной. Мать Богородица с Иосифом искали Господа, нашли его между сильнейшими философами и отвечал им. Господь пошел с родителями и был в послушании у них. В школе перед ответом или перед контрольной призовите ангела-хранителя. Идите отвечать, получите хорошую оценку. Господь спросит, что ты делал перед смертью. Каждый день просите, избавь меня, Господи, от проклятой гордыни, дай Твое святое смирение. Последние будут первыми, и они превзойдут тех, которые молились до самого детства. Если читать ночью псалтирь с 12 до 6 в течение года, не пропуская, то вытащите весь род до 7 колена, это до семиюродных. Перед псалтирью прочитать 50 раз ангелу-хранитель, чтобы не было искушений. Держите крещенскую воду, когда будет враг валить, умывайтесь. Читать можно только псалмы и славы, без тропарей и молитв. Это было написано много позже. Время сократилось. За ночь можно прочитать 2 псалтири. Сначала будет тяжело, потом полегче. Только ночной псалтире род можно вымолить. Она идет 1 к 10. Все молитвы ночью идут 1 к 10. Господь ночью родился, ночью воскрес, ночью молился, и ночью придет. Ночью небеса отверсты. Господь говорил, ищите Царствие Божие. Не как прожить, а как спастись. Всякая вера терпима, только одна православная вера нетерпима. Держитесь ее и радуйтесь, что вы православные. Богатейте молитвой на небо. Это богатство. Ангел-хранитель будет давать откуп на мытарствах. Господь исправляет нас нестроениями, досадами, неудобно носимыми законами. Без Бога здесь тяжело, и там нет надежды. Утешайтесь, что вы православны. У католиков нет ни одного святого, а кого они выставляли, были в прелести. Наши святые отцы исследовали это. Папа Павел II перед смертью принес покаяние и просил прощения у православных. Покаялся, что католицизм – заблуждение. Русь святая, храни веру православную, ибо нет иного пути ко спасению. В безбожное время медицинские сестры, верующие, видя, что ребенок в роддоме не жилец, умирает, крестили тайно детей. Они держали при себе крещенскую святую воду, смачивали ваточку и незаметно крестом протирали младенцев. Про себя говорили: крещается раб Божий во имя Отца
и протирала крестом и сына, и опускала руку в воду и протирала из Святаго Духа. Протирали личико крестом, как бы протирая его. Нет ни одного дома без скорбей. Вода наземная и подземная уходит. Когда нарушится баланс, земля будет гореть на Черном море. Не страшна смерть, страшны грехи. Будет свободная воля. Будет печать на лоб и на руку со словами: «Иду к тебе добровольно, принимаю тебя и идущего ко мне добровольно». У него тоже есть помазывание, освященное в смраде ада. Это будет нанесено на лоб человека. Прискорбно, что не все духовенство понимают, и женщин в рясы оденут. Это будет поощряться, как в революцию поощрялись те, кто убивал и разорял храмы. Пока идет литургия, бегите со всех ног. Это бальзам, который в жизнь вечную. 3 дня держится причастие. Если бы причащались почаще, то много бы аварий не состоялось. Если один человек был причащен, то и авария не состоялась, и взрывчатка не срабатывала, и не все гибли, 1 или 2 спасались. Цель дьявола — прекратить литургию, чтобы не пользовались причастием. Не только душа, но и тело обновляется. Причащайтесь почаще, в 1, 2, 3 храмах, чтобы не было нареканий, и не вводить священство в смущение. Как только посетили плохие мысли, накладывайте на себя крестное знамение. Им Господь победил ад. Наблюдайте знамение времен. Прекращу голос жениха и невесты. Нет веселья, туго и ныне народов. Уходит благодать, а с ней вода, наземная и подземная. Нет любви ни между собой, ни семейной. Будьте в Боге, Господь будет с вами. Недорого начало, дорог конец. Сначала ревностно молится, потом охладевает. Это и надо врагу, и тогда он всей силой обрушивается, и не выдерживает человек, и происходит падение. Каждый день призывайте Господа: «Если ты мне не поможешь, я ничего не сделаю», хоть много раз и делал. Когда нам хорошо, это нехорошо, и лба не перекрестим, когда до горя всем до Бога. Сначала надо ставить впереди Бога, причастившись, а потом идти к врачу. Правильный диагноз поставит и будут правильно лечить, а мы сначала объездим всех врачей, а потом идем в храм. Господь будет судить за то, что не покаялись и не каялись. Серафим Саровский говорил: «Любую тяжесть бы понес, лишь бы там было хорошо». Апостол Павел говорил: «Невозможно передать человеческим языком, как там хорошо». Литургию невозможно перекрыть ничем, даже если целый день молишься дома в поте лица, не перекроешь. Мы все опасно ходим. Если случилось несчастье, и ты был с Иисусовой молитвой, вмиг проходишь все мытарства, даже если и не отмолился, а если гремела музыка, прямо в ад, если кто едет в машине. Господь избрал учениками ничего не значащих, чтобы посрамить сильных мира сего. Их считали за ссор, а они выше нас. Да любите друг друга, это путь спасения. Он перекрывает множество грехов. Не забывайте, мы здесь гости, Отечество наше там. Туда стремитесь, спешите делать добро. 9 мая надо молиться так: «Упокой, Господи, души воинов, на поле брани за Отечество живот свой положивших». Нет больше той любви, чем положить душу свою за други своя. Наращивали себе годы, чтобы попасть на фронт. Гитлер завидовал. Европа до сих пор страшится той славы, которая была под небесами. Когда Господь возносился, его стопы отпечатались на камне. Они были направлены на север, где Россия. Приду, обрящу веру на земле. Только в средней полосе России останется православная вера. Больше ее нигде не будет.
Господь прославит Россию больше, чем была прославлена при царе Николае II. После Голгофа воскресенье, и сейчас Голгофа у России. Благодарите Бога за все. Сел в транспорт, Господи, благослови, доехал, слава Тебе, Господи. Беременным причащаться как можно чаще, и легче роды будут. Если буду читать 150 раз Богородицу, ребенок будет здоров.